Жители Коминтерновского района 14 июня в Доме культуры села Петровка чествовали своих земляков, которые принимали и принимают участие в антитеррористической операции на востоке Украины. Для демобилизованных провели небольшой концерт, на котором звучали украинские песни. Самым важным подарком для солдат было уважение, проявленное земляками. Патриотический дух, царивший в зале, уважение к своим односельчанам, шквал аплодисментов ощутили на себе не только демобилизованные жители Коминтерновского района, но и те, кто сегодня на востоке Украины защищают наш мир и покой. Música